Найкращі і щирі вітання усім глядачам. Іноді люди ходять по замкненому колу своїх проблем, тому що не знають, з чого почати розмову з Богом. Тут варто усвідомлювати, що молитви не діляться на правильні чи неправильні, відмінні чи незадовільні. Головне, щоб слова були щирими, подяка сердечною, а прохання обов'язково із вірою в те, що Бог почує твою молитву. Саме так у важкі хвилини свого життя молилася Вікторія Чернікова із містечка Жданівка, що на Донеччині, і завжди отримувала підтримку згори. Вікторія, раді бачити вас в гостях нашої телепередачі. Здрастуті. Мабуть, є якась передісторія того, чому ви приїхали до Вінниці і коли це трапилося, і за яких умов? Поділіться, будь ласка. Я приехала с детками из Донбасса год назад, в сентябре месяце. Мы вынуждены были выехать из своего города. Мы жили в, всю жизнь в одном городке, в красивом шахтерском городке, но вынуждены были уехать, потому что началась война, как вы знаете, и прошли по городу такие слухи, что линия фронта вот-вот будет приближаться к нашему городу. И поэтому мы сначала уехали недалеко, в надежде, что скоро э, все нормализуется, мы вернемся. Э, взяли самые необходимые там летние вещи для того, чтобы как раз оздоровить детей. И мы поехали с расчета, ну, недельки две проведем на море, там, в поселочке. Но в сентябре месяце э, был обстрел города, и у нас пострадал дом. И мы просто с мужем испугались. Туди вести дітей ми не могли обратно. І їхати в Вінницю, тому що тут у нас жили родственники, які давно нас звали, поселились, пішли діти в школу, і так став налажуватися ну, наш быт постійно. Як ви думаєте, це відбувалося тільки завдяки тому, що ваша ситуація викликала співчуття у Вінничан? Чи можливо це не обійшлося без допомоги згори від Бога? А... Конечно, тут очень э, доброжелательные, радушные люди. Я просто ну, сразу скажу, я влюбилась в этот город и очень-очень хорошие люди. Вот за весь год я ни разу, меня никто ни разу не обидел даже взглядом вообще, а, а тем более, когда узнавали люди, что я откуда я с детьми приехала, то всегда стараются чем-то помочь и детям. Очень много я видела хорошего от людей в этом городе. Вы уже в таких отношениях с Богом, когда молитесь, а Он чует ваши молитвы и швидко отвечает. Але как зароджувалася ось вот эта дружба, вы и Бог? Как вы научились ось вот так Ему открываться и как зародилася ваша вера? Ну, на самом деле я стала взывать к Богу еще не имея понятия, какие вообще существуют в церкви, что есть разные церкви, что есть верующие люди. То есть были у меня представления очень смутные об, об этой стране жизни. И первая проблема была это то, что мы с мужем, мой муж, моя первая любовь, и у нас была сильная любовь всегда, мы никогда не разлучались вместе, учились в институте, в школе. И он и сейчас остается моим лучшим другом. И первая проблема – это охлаждение в браке. Это когда вы становитесь э, чужими, и каждый ведет свою жизнь, э, ну, так, как он на работе, я с маленькими детьми. И тут еще добавилась его алкогольная зависимость, потому что, когда человек трудоголик, ему надо как-то снимать э, вот это напряжение. Да. И мы не знали с мужем, как боро бороться с этой зависимостью. Он всегда говорил: Я не хочу тебя потерять, потерять семью. Он обещал исправиться, но у него не хватало на это сил. У него было самое хорошее качество это его трудоргализм. Это было хорошее качество. Но его не научили правильно отдыхать, и поэтому он упивался алкоголем, он снимал стрессы на каких-либо вечеринках, компаниях. Конечно, ну, я помню своего папу, то есть он не был тем отцом, который полностью уходил из моей жизни. Он проводил со мной дни рождения, но все это происходило в какой-то спешке. То есть, когда мы ехали на аттракционы, он мне делал большие красивые подарки, он нас одаривал игрушками, ну, все, чего хотелось бы ребенку. Но в то же время я всегда чувствовала, что мама вот будет со мной всегда, а папа, он может быть сейчас есть, а может сегодня его и не будет. Ну, я помню, это была осень, и людей было мало в городе. Я шла и кричала в небо, что Господь не позволь ему погибнуть, ты же видишь, что он погибаешь спаси его. И, конечно, это не произошло на второй день. Мы побеседовали с мужем, это был, ну, прогресс был в том, что это был спокойный разговор, мы уже не кричали друг на друга, не обвиняли друг друга. И он мне искренне сказал, я не хочу потерять не тебя и семью. И мы решили искать выход. Ну какой выход? Это это, знаете, был такой процесс, когда мы прибегали к разным средствам, но он оставался в зависимости. Виктория, вы тогда відчули после той молитвы на улице, что Бог став до вас ближе, и Он вашу молитву? Изменилось мое отношение к мужу. Я решила, невзирая ни на что, вытащить его из этой беды. И понимая, что я сама это не сделаю, я, конечно, просила, чтобы Бог мне помог. Это была такая сила с горы, которую Бог вас наделил для того, чтобы меня... помочь человеку извиниться. Вы знаете, Бог мне стал показывать мужа маленьким ребенком, как он маленький мальчик. Часто вот были такие у меня картины перед глазами. У меня стало что-то пробуждаться такое. Я поняла, я считала, что я люблю мужа, но когда Бог мне стал показывать мое истинное отношение к мужу, я поняла, что я еще не любила его по-настоящему. И стало что-то меняться в моем отношении к нему. Я стала спокойно к нему говорить. Он стал слышать меня. Прогресс уже был в том, что он стал меня слышать, что я хочу. У нас появился какой-то ну, нормальный контакт. И потом он мне говорит, ко мне на работу, говорит, приезжает, а у моего мужа он работал на... Должности у него был свой кабинет. И к нему приезжал э, ну, мужчина молодой э, по работе, они общались. И муж говорит: у меня всегда возникало желание закрыть кабинет и пообщаться с ним подольше. Я угощала его там, кофе, чай. И я не мог понять, <coughs> почему мне с ним так хорошо. И этот мужчина дает ответы на все мои вопросы, потому что мой муж он тоже был э, человек, ищущий. Он задавал себе вопросы, почему я делаю то, чего не хочу. Угу. И этот мужчина, он э, потом признался, что он верующий. И как на это отреагировал человек? Его это не отштовхнуло, или, навпаки потягнуло вперед, до выхода? Ему стало очень интересно. Он, э, он приехал домой после работы и говорит, представляешь, вот этот Саша, с которым я общаюсь, говорит, оказывается, он верующий. Но более того, потом этот Саша признается, что он вообще пастор. Я так обрадовалась, я поняла в тот момент, что это был ответ на ту мою молитву, когда я кричала Богу на улице, что Бог прислал человека, через которого мой муж э, познает истину, потому что не всегда э, мужья слушают жен, особенно неверующие. Они рассуждают, ну, ты женщина, и ты будешь меня учить. Ну, не знаю, по-разному рассуждают, но не так воспринимают. Наверное, Бог знал, что именно человека который также как мой муж работал с оборудованием у него там был свой цех он изготавливал оборудование у него был свой бизнес и так как мой муж консультировал его тоже по этому оборудованию у них были общие точки соприкосновения бог это все знал он же источник мудрости и он прислал этого человека в жизнь моего мужа и потом этот Парень сказал мужу, а ты не хотел бы посетить мою церковь. Вот. И они были на служении, мужу очень понравилось, он приехал. И я, когда я увидела его такого ликующего, такие глаза у него горят, я, честно говоря, подумала, что он под каким-то очередным кайфом. Это был радости и не, Я еще не верила, я не понимала вообще, что такое возможно. А ведь я всегда просила Бога, чтобы он научил моего мужа, это были мои такие личные молитвы, чтобы он научил моего мужа радоваться на, ну, в трезвом уме, чтобы это было без какого-то допинга, чтобы он полюбил проводить время с детьми, чтобы это не было для того, чтобы галочку какую-то поставить, чтобы вот я провел выходные на каруселях там с детками все, и теперь я могу дальше всю неделю опять уйти в работу. А чтобы это было действительно у него от сердца, и он мог радоваться на трезвую голову этой жизни и общению с семьей. Ваши сподівания справдились, когда вы пошли в церковь? бумавиры мы верим, что вы пошли туда. Я пришла, и я попала вообще в другой мир. Я очень долго возмущалась в своей душе, что мне никто этот мир не открывал. И я не могла понять, как такое может быть, что я хожу среди людей и я хожу в своих проблемах, и эти люди рядом, но меня они не видят. Но меня они не видят, и, и мы едем как бы в параллельных поездах вообще. То есть нету соприкосновения никакого. Как такое может быть? Я не могла этого понять. Когда вы пришли в церковь, вы нашли семью и ту спільноту тех людей, с которыми больше не хотелось разлучаться. И действительно, Бог привел вас на то место, которое вы шукали все жизнь? Да, для меня это да, именно так, что к этому я стремилась всю жизнь. Вот эти идеалы, которые... Я теперь понимаю, что все, что я искала в жизни, на самом деле я даже сама не понимаю, я искала Бога. Вот эти все идеалы, идеалы, все, чему учит Христос, как жить вообще, вот эти заповеди блаженства, как мы называем, блажен тот, кто и, и прощает, и, и, и вот это все, что написано в Писании, это, это то, на чем, это единственное основание, на чем мы можем построить свою жизнь и быть счастливыми. И другого не дано. То, что мы строим от себя какие-то свои э, ну, системы, семейные какие-то свои э, схемы, как мы видим свою семью, если мы это не строим э, на том, как это видит Бог, как Бог э, заповедал нам жить, это все будет разрушено, это все принесет нам рано или поздно разочарование, мы будем в этом разочарованы, и мы, мы будем... Э, ощущать себя, что ты никто и ничто в этой жизни. Потому что наступает вот этот момент бессилия, беспомощности, как произошло у меня вот с мамой, когда однажды я пришла, меня вызвал ее гинеколог и сказал, у вашей мамы злокачественная, мужайтесь. Виктория, хотелось бы еще почути, чи сцелил Бог ваши стосунки с человеком и чи звільнив его от алкогольной зависимости? Вы знаете, Бог сделал даже больше, чем я, об этом я даже не мечтала. То есть мой муж, он стал служить в церкви. Он стал служить людям. И об этом я уже не могла даже помыслить, потому что я не имела представления о том, что существуют такие церкви. И у нас произошло с мужем полностью перерождение наших отношений. Мы захотели родить третьего ребенка. И я помолилась, и Бог дал мне уже в 35 лет. Вот, хотя были проблемы по-женски, и то, что я забеременела, это, конечно, было чудо. Я знаю, что этот ребенок был от Бога. Хотя у меня было уже двое деток, но я хочу пережить материнство, во-первых, уже в зрелом возрасте, а во-вторых, когда я уже верующая, когда я уже каждую минуту своей жизни могу ощущать твое присутствие, когда я ношу ребенка и я имею общение с тобой. Это, наверное, так чудесно. И Бог мне даже побудил писать дневник. И все 9 месяцев я писала дневник, как у меня протекает беременность. Это было <coughs> ну, настолько чудесно, какое-то новое переживание такое. Чи можете ви сьогодні, як жінка, сказати, що Бог це автор сімейних стосунків, і саме слова, я тебе кохаю наділені якоюсь такою надприродньою Божою силою. І вони мають здатність цілювати, давати надію і продовжувати життя. Іміє опит сімейної життя до прихода до Богу і, вже будучи віруючим чоловіком, я точно знаю. Даже когда мы с мужем думали, что мы любим друг друга и мы всю жизнь будем вместе, те ощущения, те чувства — это не сравнить с тем, что потом нам Бог дал, когда мы уже были в церкви и уже строили свою жизнь по Божьим заповедям. Мы научились жертвовать. Это очень важно в семейной жизни. Сейчас мы в разлуке — это жертва, чтобы дети видели лучшую жизнь, чтобы здесь они учились и... Здесь они служат Богу все мои дети, и ради этого будущего мы сейчас с ним в разлуке, но наша любовь только сильнее. Когда папа пришел к Богу, это было ну чудесное время для меня только потому, что полностью поменялось его сердце. Вся эта любовь, которая была у него ко мне, она стала проявляться не только в материальных каких-то подарках, но он стал проводить со мной столько времени, которое ну, касалось меня как ребенка. И я уже была взрослее, то есть ну чем тогда, когда он был в предыдущем своем периоде жизни, и, наверное он настолько заполнял собой мое время и, более того, своим служением и любовью к Богу, что я сейчас знаю, какой характер у Бога, только потому, что у меня папа был классный, и он меня научил этой отцовской любви, и поэтому я понимаю, как ко мне относится Господь, и в то же время я могу теперь, я знаю, какими методами эту любовь нужно передавать тем людям, которые идут сегодня за мной. И я это понимаю независимо от того, я это чувствую, независимо от того, рядом он со мной или далеко. Я это чувствую. Мы с ним так и остались с лучшими друзьями. Это так прекрасно, когда муж разделяет твои, твою веру, и вы можете вместе поговорить поделиться э, теми чудесами, которые Бог делает в нашей жизни. Это прекрасно, когда и муж, и жена верующие. Я о таком даже не мечтала. Я ведь, когда молилась, я просто просила у Бога, чтобы э, чтобы муж жил, чтобы он не погиб от алкоголя. А Бог дал мне вообще полностью обновленные отношения и новое понимание, какой должна быть жена, кто я вообще для мужа. Это вообще, это все новое. Это, это глубина, когда действительно Он говорит, я люблю тебя, ты понимаешь, что это тот человек, который не раздумывая даст за тебя жизнь. И я знаю, что э, ну, э, это так и есть, потому что Бог дает такую крепость чувств. Мабуть, кожна жінка хотіла від свого чоловіка почути такі слова і бути впевнено в тому, що він ні на хвилиночку не буде сумніватися в її підтримці, в її любові і в тому, що вона його друга половинка, як кажуть. І, і все ж таки багато чудес і багато цікавих історій у вашому житті, але останні події, мабуть, знову опускали вас низько на коліна і спонукали знову ж кричати в небо. Як ви пережили отой. период, початку военных действий на Сходе? Ну, как вы понимаете, уехать вот так внезапно, то есть сначала мы поехали на две недели на море, но когда мы поняли, что не можем вернуться, нам пришлось вот этими летними вещами ехать дальше за тысячу километров. Мы приезжаем в чужой город, мы не знаем, как нас примут. Вы, как, ну, вы понимаете, что это все психологическая ломка очень такая серьезная вот было небепе на стирке что без мыши не будет стрмаить мы ехать за тысячу километров и это хорошо что мы выехали потому что потом был обстрел дома ну как дом дом не сильно пострадал окна повылетали ну а представьте столько осколков если бы дети находились в это время в доме а у нас даже не было подвала ну куда вот прятались люди в то время у нас не было такого убежища мы не боялись мы смеялись пролетает самолет мы О, самолет ну то есть для нас это все было впечатлением, приключением, чем-то интересным. Хотя, когда мы потом оставались наедине, то есть не в компании, а кто-то с кем-то наедине оставался, то, например, приходило ощущение какого-то интимного единения, что вы можете больше с этим человеком никогда не встретиться. И так было с моей подругой, которую я не видела уже второй год. Мы с ней бежали под этим обстрелом, и я понимала, что Я оборачиваюсь и ищу ее, когда летит самолет и обстреливает. И, ну, и боюсь, куда же она делась, потому что толпа. А потом смотрю, а она уже бежит впереди, то есть она не обернулась. И вот такие моменты мелочные, они проверяют эту дружбу. Но потом, когда она звонит и она за это извиняется, потому что она почувствовала, что это между нами было, то ты понимаешь, что какая разница, где она сейчас находится, и где ты находишься, если она... Твой настоящий друг, если она тебя поддержит, и ты будешь за нее молиться, даже если она будет на краю света. Поэтому я не боялась. Я не боялась не того, что там я могу погибнуть или вокруг меня я там увижу смерть. Я этого не боялась, я боялась разлуки. Переживали мы тяжелый период, когда обстреливали шахту мужа. Мы были на море, и с мужем была связь очень короткая, раз в сутки, то есть он выходил из бомбоубежища и говорил, что я жив-здоров, и опять я не знала, когда он в следующий раз позвонит. Потом я уже научилась задавать правильные вопросы, когда, он, ну, так как мало времени, он звонит, и я сразу спрашиваю, руки-ноги целы. Когда мы уже были на море, да, в безопасности, а папа был там на шахте под обстрелами, и, ну, я тогда не имела права никакого заплакать ни разу, потому что мама была в таком состоянии, когда... Ну, ее здоровье, оно ее ну, подкосило из-за стресса. И она могла полночи просто проплакать, а потом встать утром. И просто из-за того, что у нее состояние здоровья не позволяет, она сидела и смотрела в одну точку. Или мы шли на море, и она просто включала наушники и слушала музыку. И, ну, да, она заботилась, продолжала заботиться о нас, как о детях, там, но она жила своей жизнью внутренней. То есть у нас уже не было этих душевных разговоров, которые могли бы быть. И каждый ходил себе в каком-то молчании, в каких-то размышлениях. И мы тогда все приблизились к Богу. Вот было такое, что сутки он вообще не звонил, не выходил на связь. И я по мобильному интернету нашла информацию последнюю о том, что шахту в очередной раз сильно обстреляли и написали, что столько трупов, что не успевают хоронить. Но я настолько хотела узнать, правду о нем, потому что это было очень мучительно сутки находиться в неизвестности. И я не могла спать ночью, где-то в 4 часа, в полпятого утра я воззвала к Богу. И я помню, я сказала, Господь, ты знаешь, где сейчас мой муж и что с ним? То есть ты его видишь, я его не вижу, но ты его видишь. Дай в конце концов какой-то знак. Жив он, не жив, но я хочу знать, что с ним. И я опять оказалась в таком отчаянии, что я закричала Богу, не молчи, да любишь ли ты меня вообще? Это было такое возмущение, что мне казалось, что Бог меня оставил. И поэтому я так воз позволила себе возмутиться, и я закричала, да любишь ли ты меня вообще? Я закричала это раза три. Любишь ли ты меня? И потом я так обессилила, я закрыла глаза и хотела уже засыпать и тут треска звонок в тишине. Я вздрогнула, и я слышу, муж мне кричит в трубку. Я жив, со мной все хорошо. А, наверное, минуты две не прошло, как Бог отреагировал. Это для меня было вообще, ну, такое чудо. Іноді ми хочемо, щоб Бог прийшов, забрав проблему і пішов з нею, залишивши нас в стані піднесення, щастя та спокою. Але на прикладі вашого життя ми бачимо, що він не забирав проблеми, він давав сили їх перенести. І в кінцевому результаті все було добре, гарно і видно, що без Божої допомоги нічого не відбувалося, те, що сталося з вами, так і знаєте, в кінцевому тоді ти потом оглядаєсь назад. ты, может быть, это, ну, как для кого-то это прозвучит дико, но я благодарю Бога за все, через что пришлось пройти. Потому что, знаете, если бы я это не пережила, я бы не узнала, насколько Бог верный. Очень сильно было кровотечение в поезде, когда я поехала той зимой домой и возвращалась. У меня открылось кровотечение. Тоже попросила по телефону, верующие помолились. И я увидела вот насколько Бог верный, и вот когда я проходила все это, у меня, знаете, вот что я хочу сказать, одна фраза в голове такая вот у меня, Бог своих не бросает. И здесь за тысячу километров Он меня, даже не то, что Он меня не бросил, а Он меня, учитывая вот мою ситуацию, Он понимал, что мне тяжело, что мне надо начать жизнь сначала, что я оказалась в чужом городе, и как ни крути, но ну, это стресс. И он не только меня не бросил, он меня в этой ситуации, знаете, стал носить на руках. Вот здесь вот такое ощущение, что он меня носил на руках, особенно когда я попала в церковь. Вот через вот этих верующих людей, которые окружили меня заботой, сочувствием. Это было такое неподдельное сочувствие. А я смотрю, они настолько честные, они настолько преданные Богу, они настолько сострадательные, отзывчивые, что я смотрю и удивляюсь, неужели так бывает? чтобы вот так вот откликнулись, а сейчас я уже чувствую в себе силы, что я могу улыбаться, делиться э, благовестью с другими людьми, что я могу кому-то Що то дати не просто приймати ту допомогу, не просто щоб со мною там як з ребенка? А вже я можу для кого-то послужити, я хочу це делать. Дивлячись на вас, дійсно на вашу посмішку, на ваш гарний вигляд уявляється, що в Бога на обличчі теж малюється посмішка, коли він спостерігає за вами. І ось сьогодні, що б ви, Вікторія, хотіли би побажати тим сім'ям, які знаходяться в стресовій ситуації, особливо жінкам, як правильно будувати усі сімейні стосунки? І как переживать критичные моменты. Нам нужно бежать к Богу. Нам нужно не терять ни минуты, потому что жизнь очень быстро пролетает. И мы не должны ее проживать в темноте, в этих тупиках, в этих оставаться в своих вариться ответах без вопросов. Потому что есть тот, действительно, кто хочет тебе помочь, полностью окружить тебя заботой и жить вместе с тобой, проходить эту нелегкую жизнь вместе с тобой. Якою б великою не була біда, який би вирок не винесла доля, потрібно пам'ятати, є той, кому небайдужа ваша проблема. Він почує кожне слово вашої молитви і обов'язково подасть руку допомоги. В першу чергу треба бігти до нього, а він і потрібних людей вийшли на дорогу. Бажаємо вам всього найкращого. До побачення!